экскурсовод Вячеслав Вадимович сдается. No, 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 no. Ты прикидываешься, что ты иностранец, да? <laughs> И уходишь По-английски, да? По-английски I am english I am Englishman. Go to the home. 76 метров 4 Краса. После возле Софии Киевской. Конечно, но София Киевская это отдельная экскурсия, но так как вы молоды, в Киеве будете еще неоднократно, то это вы пойдете в Софию, там часика два проведете. Чем интересна София и почему она была построена? Кто там, там? Христи... Христианство, как течение, получившее статус течения, было оформлено на Никейском соборе в 325 году Новой Эры. И, И тогда-то начинают строить храмы, потому что до этого в основном в катакомбах, в домашних жилищах изображались символы христианства. Но ну, христианской символики не надо, потому что там да, судебных тогда-то, в 527 году, 537 -530, была построена, в Санкт-Петербурге, была был, был построена первая православная храм в Японии, в честь мудрости. был построен с помощью, с когда пришли посланцы князя Владимира посмотреть, они сказали, что не, не знаем, на земле ли мы находимся, так красиво. А почему же не были посланцы князя Владимира? Потому что Владимир в конце 10-го столетия выбирал себе религию. И вот, спустя ровно 500 лет, в Киеве, после победы, Ярослава Мудрого над печенегами, а печенеги это племена, которые нападали на Русь, которые в свое время сражались с Святославом, кстати, убили его, из его черепа сделали чашу и когда вот на этом месте, это было поле Неграда, Ярослав Мудрый, а город Владимира был вон там, вон где Каланча, вот там были стены города князя Разбил всех Он в честь своей мудрости строит храм. Храм Софии. И было это в 1037 году. Сейчас оспаривают эту дату. Говорят, что она лет на 20 раньше была построена София.